Надежда будет у Максима. Ну, он вроде готов слушать узбекские песни. Поправлю. Нам надо в эту бочку закинуть сейчас наверх. Я нужна? Нет. Муж с женой там всю зиму там лед зубами выгрызает. Хотелось бы вам? Да нет, спасибо. Пятидесятый переходник вон. Мам, ты свою сторону понимаешь? Берем это, поднимаем, вот туда суем. Так, направляем. Отлично. Всё, спасибо. Спасибо. Опять.